Все, вторая часть. Я забрал Пуфика. Пуфик быстрее. А то с ножки получится. А то что за штука стоит? Не видно. Все, не отставайте от меня, салаги. Идем, короче. Такая доля. Так, ты где? Пуфик, да хватит уже. Не прыгай на меня. Погладим Ральф пока что. Так, все, погнали. Они вот мои красотульки. Так. Пуф! Пуфик! За мной! Не отвлекайся на собаку! Пуфик! А то... Ральф! Ральф! Ральф домой! Ральф! Ральф! Пуфик! Ах вы ж! Сейчас. Идем. Пуфик, он наглый сегодня у нас. Вот там уже руки испачкал. Ой, погнали отсюда. О, красотки, по-моему. Собаки. Погнали. Зайдем сюда. Домой ловить. Так. Все. Собаки, на, Пуфик, заходит. Все, идем. Так. Желающий по лбу не получит. Ой. Всем пока.